Всем привет, с вами я, Раймон. И сегодня я вам расскажу анекдоты про футбол. И вот, я э, в больницу приводит больного с проводными ноги. Как это произошло? Когда я, я играл, наверное, в футбол играли, да, вы что, в карты? В карты? Просто мой друг подавал мне подсказки под столом. И еще да. Эм, на футболе один фанат кричал мне, переставая в конце игры, он хрип. Сказал соседа, я, наверное, потерял волос Он, наверное, у меня в ухе потерялся, говорит друг Разговор учителя математики и физкультуры в школе для слепых детей Слушай, Семен Иванович, а как ты детей научил футбол? Очень просто, я положил внутрь мяча колокольчик, дети слышат Мячи бьют по нему, все просто. Тут к ним побегает напуганная с офигенными глазами. Бабушка и кричит, это там ваши слепые дети играют в футбол. Да а что вы имеете против слепых детей? Ничего, просто еще пару минут, и они мою корову запинали. Да, смешно. Бабушка спрашивает правнука. Мишенька, ты на футбол собрался? Да, бабушка на футбол. А нончаки-то зачем на пазуху засунул? Холодно, бабуль, зима все-таки. Греться будем. Это. Официальным напитком чемпионата России по футболу является тормозная жидкость. Массажисты сборной России по футболу постоянно борются с нестерпным желанием кого-нибудь придушить. Да. Телевизионная реклама Аэрофлота актуального перевозчика сборной России по футболу дополнена сл слоганом «Вылетаем при первой же возможности». В женском футболе неприятно дразнить вратаря дыркой. Да, это точно неприятно. Дырка. Федерация футбола Бразилия официально передала кличку как российскому футбольному клубу. Новый рекорд установил защитник сборной России по футболу Юрий Ковтун. Забил уже, уже в первом тайме два гола в свои ворота. Достижение православного защитника могло быть еще более выдающимся, если бы сразу после второго гола он не был травмирован Александр Филимонов. Идет футбол. Комментатор Хули Лопес бьет по воротам. Пауза. Комментатор Хули. Это имя такое. Так, идем дальше. Дотворяя два футбольных комментатора, как вам нравится игра этого футболиста. Свои игры на спине Достоевского. а Достоевского, конечно, я никогда не играл в футбол. Вот именно. Как хозяева папа. Да, на чемпионат мира по футболу без отбора Хотя от нашей сборной всего можно ожидать. Самолет с футболистом разбился, и ходки пришли к краевским вратам. Однако святой Петр пр прогнал их в раю. Нет места футболистов. Отправляйтесь в ад. Члены команды грустно побрели вниз. А вдруг святой Петр окликнул их. Ваш центр нападения с вами. Я здесь отец, ответил Форвард. Ты должен зайти, сынок. Петр ласково погодил его по голове. Я видел твою последнюю игру. Ты не футболист. Ну что ж, с вами был я, Рейман. Это я вам рассказывал анекдоты про футболистов. Ой, про футбол. Про футбол. Анекдоты про футбол, да. Итак, почему бы не поставить лайк этому видео и не подписаться на канал? А с вами был я, Реймон. Всем удачи, всем бай-бай.